Лето– актуальное для части молодежи время, актуальное для тех, кто выбирает профессию. Для абитуриентов выбор профессии– задача непростая. Жизненная практика свидетельствует, что кто-то легко и безошибочно выбирает профессию, в которой реализуется всю свою жизнь. Другой долго находится в поисках, не может быстро определиться со своим призванием. Наверняка вам известны и те, кто жалеет о своем выборе и не спешит получить диплом. Большая ответственность и на родителях, которые вкладываются в своих детей, но и они ошибаются нередко. Мы приветствуем вас, наших телезрителей, и продолжаем знакомить вас с нашими людьми за рубежом. Только что прозвучавшая моя небольшая презентация была не случайной. Буквально вчера я познакомилась с гостем нашей студии Эриком Биквава, выпускником Сухумской 10-й школы. Получил высшее образование в Политехническом университете в французском городе Марсель. Теперь работает в другом городе Франции, Тулузе. Эрик Бзелауаби. Абсолютно не рядовой случай. Я имею в виду то, что ты получил высшее образование во Франции и поступил, должна сказать, в очень важный университет в наше время, когда многие молодые люди выбирают в основном для себя как престижную профессию, там, юриспруденцию, экономику, IT-технологии и так далее. Ты выбрал чисто техническую специальность, и это очень похвально. Я думаю, что это очень серьезно, и надеюсь, что это произошло в твоей жизни не случайно. И после 10-й школы, и, насколько я знаю, последние годы ты обучался еще в вечерней школе, да? Вот, и ты поступил вот в Политехнический университет в Марселе. Почему я говорю, что твой случай не рядовой? Потому что из-за политических, скажем, таких обстоятельств вокруг Абхазии, когда мы в целом-то серьезно изолированы от международного сообщества, это исходит, понятно, от наших восточных соседей, возможности нашей молодежи получить образование на Западе, в Европе достаточно ограниченные. По пальцам или на пальцах можно пересчитать наших студентов, которые обучаются за границей. Их совершенно мало. Поэтому я и говорю, что твой случай не рядовой. Хочу задать вопрос, сложно ли было это осуществить. Я, конечно, не прошу все детализировать, потому что понимаю, что за всем, что мы говорим и делаем, следят наши восточные соседи, и, насколько возможно, везде перекрывают нам пути. В целом, почему это стало возможным? Как это стало возможным, что сразу после школы вам удалось вот поступить? Я понимаю, что для других стран, которые получили международное признание, это не так сложно. Но для нас это на самом деле сложно. Как это случилось? Ну, изначально просто дома уже все решили до меня то, что меня не отправят, как обычно. У нас все семьи учились в Москве и так далее. Уже заранее, с 9 класса, я как бы понимал то, что в Москву не получится мне поехать учиться. У меня старший брат учился на Кипре, и изначально хотели меня отправить туда, так скажем. Но по воле случая у меня родственник отдыхал за границей и во Франции. И в том отеле, где он отдыхал, администратор отеля был русскоговорящий. И они как-то сдружились, и этот русскоговорящий администратор объяснил, как поступать во Францию, вот через какие организации, что надо делать. И мы решили попробовать, потому что как бы это все решалось онлайн, мне никуда не надо было ехать. Из Абхазии я подал в такую организацию, которая называется Campus France. Можно было, никаких проблем не составляет составить заявку. Проходит потом с ними сначала по скайпу собеседование, потом личное собеседование в Москве. И после этого уже, как только собеседование успешно проходит, можно сказать, подается заявка в университет. А в университет, кстати, вообще никаких проблем поступить мне не было, потому что у меня даже не было вступительных экзаменов. Они просто посмотрели оценки по физике, по математике и по нужным мне предметам в абхазском аттестате и приняли в университет. Единственная разница между российскими, так скажем, вузами и французскими,
не буду отвечать за всю Европу, потому что знаю именно французский университет, и по французский университет очень легко попасть. И что сложно в университете французском, это остаться. Там у нас на первых двух курсах было от 150 до 200 человек, а осталось после второго курса не больше 30. То есть там именно идет отбор, а принимают, можно сказать, без разбора. То есть принимают всех. То есть Ну, как бы, поступить нетрудно, но остаться сложно, да? Вот вы говорите, да, вот именно а остаться было сложно. какие предметы были наиболее сложными и тяжелыми на первом и на втором курсах? Ну, Наверное, изначально все математика, были наверное. предметы сложные, потому что когда я поступил, я не знал французского языка, а все предметы были на французском. Легче всего, само собой, была эта математика, потому что как бы знание языка в математике, оно не такое важное. А сложно было заниматься по физике, механике и так далее. Все остальные предметы были очень сложные изначально именно из-за понимания, но потому что я ходил к хорошим репетиторам в Абхазии, база техническая у меня была достаточно сильная, и в техническом плане первый год мне не был сложен, мне было сложно понимать задачи, упражнения и так далее, и как-то их решать. Вот И в в основном течение... учителя там не говорили по-английски, поэтому нужно было быстро изучать французский. Ну, в каком классе, вот если вы это помните, вы уже определились, что будете поступать в технический университет? И сколько времени Ну, ушло на в моем случае подготовку? это даже ну вот в моем случае этот вопрос даже не задавался, потому что у меня и отец инженер, и дедушка инженер, и у мамы техническое образование, как бы у нас в семье, как бы и у меня изначально там с пятых, шестых классов всегда лучшие мои любимые предметы это была физика и математика, геометрия и так далее. То есть я любил физику всегда, любил геометрию, математику, и то есть ну, где-то с шестых, с пятых классов я уже как бы знал то, что я поступаю на строительный, хоть и в итоге я не поступил на строительный, но с детства мы уже знали то, что я точно поступлю на техническую специальность. Да, это замечательно. Это в то время как основная масса учащихся, ну, это от математики и больше всего, по-моему, даже от геометрии. Вот у вас все наоборот, это очень хорошо. Но вот скажите, знания, которые дала школа, их было достаточно, вот скажем, для того, чтобы продержаться потом в этом университете? Или все-таки вы не ограничились школой и целенаправленно готовились и готовились серьезно? Ну да, я не ограничился школой, потому что я оставался в школе, можно сказать, до 9 класса. Я окончил 9 классов в 10 школе. Ну и в 10 школе именно по математике и по физике, спасибо преподавателям, у нас были очень хорошие преподаватели, и всегда, когда видели то, что каким-то детям, у нас там было, у нас группа человек, в классе было 3-4 человека, у которых лучше получалось, чем у остальных, и нам специально, вот нашей группе людей отдавали отдельные занятия, задания как по математике, по физике, и мы как бы вместе в классе были всегда все время, но мы решали отдельные задания. Но в любом случае, потому что мы решали как бы поступать как бы за границу и не знали точно, какие там программы и так далее, я ходил к репетиторам по Мгм. самым таким нужным мне предметам. Я ходил на физику, на математику, ходил на английский, на французский и на обществознание. Но это уже просто для Да, что касается общего английского, развития. все понятно, да, у нас многие знают английский язык, и есть у кого поучиться, позаниматься, подготовиться, с этим проблем нет. Но что касается французского языка, у нас в школе французский не преподается, и практически в университете тоже, и поэтому видимо, вы нашли тоже репетитора, который дал азы, или все-таки вы могли общаться, коммуницировать с французами вот изначально, как приехали туда? Ну, я, кстати, нашел преподавателя, который живет через дорогу от меня, мне повезло. И преподаватель был очень, ну, очень профессиональный. И вот за полгода, который я ходил на французский перед поступлением, у меня Всего? прямо была очень хорошая база. То есть я мог коммуницировать, само собой, ходить на занятия там 3-4 раза в неделю и жить Мгм. в среде, где все говорят на одном языке, это разные вещи. Но все равно я за эти полгода у меня была очень хорошая база.
И как бы, Прекрасно. А вот скажите, а вот вы иностранец, иностранных студентов там, видимо, было много еще, вот если даже не много, но были иностранцы, понятно, там, где вы учились, да? Вот на первом курсе как-то вот усиленно для иностранцев было преподавание французского языка? Вот я помню, вот в МГУ и в других вузах России в советское время была такая практика, что целый год практически с иностранцами занимались именно по языку, обучали их русскому языку, прежде чем начать обучаться своей специальности. ну, в каких-то университетах, может, и есть, если честно, я не узнавал, но в моем университете такого не было, и сразу там с первого дня учебы мы уже как бы начали изучать физику, математику и так далее. И просто все остальные, которые были иностранцы, это в основном иностранцы из Северной Африки, из Туниса, из Марокко или из каких-то приграничных стран. То есть в основном все говорили по-французски. Все иностранцы, которые были, кроме меня, они были французскоговорящие. Так что проблема была только во мне в университете, можно сказать, языка. Ну, это, Так видимо, что была одна из... отдельно для меня они не сделали Да. курс. Ну, значит, там другая ситуация была, чем, скажем, в Советском Союзе или в России. Хорошо, это вот одна из трудностей, наверное, с которой вы столкнулись. Это надо было более углубленно изучать язык, тем более, что вас погрузили в учебный процесс, и надо было учить предметы, и одновременно надо было совершенствоваться по языку. Это было, конечно, непросто, но помимо этого еще какие у вас были трудности, какие проблемы, особенно на первом курсе? Вот, например, может быть, по части адаптации вашей вот в чужой стране и в чужом городе? Если честно, адаптация у меня прошла очень быстро, и никаких особых проблем у меня не было. Я в первый раз, когда полетел на учебу, я поехал со своим дядей, который уже до этого посетил кампус, уже посмотрел, где дома, где столовые, где кафе разные, рестораны, где сам университет. То есть, когда я уже с ним приехал, мы там оставались вместе с моим дядей 2-3 дня, он мне все показал, и после этого, когда он улетел, я как бы уже знал, куда идти, зачем И сколько вам было идти. лет? Сколько вам было лет? Дядя 2-3 дня побыл с вами, провел, скажем так, экскурсию, начальный курс, скажем, Мгм. адаптации, оставил, уехал. А сколько вам было лет? Да, Сколько лет было? мне 17 было. Было 17. 17. В последующее время вы жили в общежитии. Где вы жили? Вот, и вообще, что представляет собой Ну, как бы это общежитие? не совсем общежитие Да. в общем понимании, какое у нас сложилось. Это обычные жилые дома, где сдаются квартиры, но эти квартиры не могут снимать, то есть могут снимать только студенты. Никто, кроме студентов, либо преподаватели, не могут снимать жилье Можно это в назвать этих домах. студенческим А так городком? это... Студенческий городок? Это студенческий Да, городок да, в итоге студенческий городок за городом Марселя. И там, в принципе, такое общество, там, кроме студентов, никого и как бы и не было. Ну вот, Он не закрытый, как бы, студенческий город, это просто район, можно сказать, города, мгм. где так сложилось, что есть только университеты и все, что с ними связано. Мгм. Ну, сейчас ребята, которые нас слушают, они говорят, наверное, он там денежный парень и так далее. Это же все настолько затратно, и как это родители иначе выдержали бы. Вот скажите, во что все это обходилось? Обучение в университете было платным, не бесплатным, и проживание в ну, в студенческом городке, скажем, да? Все это было очень дорого или как? Подъемно для студента? Ну, относительно, можно так сказать. Вот, во-первых, учеба, она во Франции говорят, что она платная, но по нашим меркам, можно сказать, бесплатная, потому что учеба обходилась в 1100 или 1200 евро в год. То есть это просто нужно было заплатить в сентябре вот этот стартовый взнос, Мгм. 1100 или 1200 евро, и в остальном ни за что не надо было платить в университете. А если вы можете доказать то, что у ваших родителей нет ресурсов достаточно, Мгм. то пишите прошение, они там рассматривают это в течение 2-3 месяцев, и можно сделать так, чтобы учеба стоила 5 евро в год. Это в государственных вузах. А в частных вузах, ну, цены, потому что это частные вузы, они варьируются от 5000 евро до 30 и выше, как во всем мире. Так что в частных вузах это всегда дороже.
У вас, я так понимаю, что наряду с абхазским российское гражданство. Именно благодаря Да. российскому гражданству, наверное, вы и смогли поступить в этот университет. Да, но даже имея российский паспорт, скажем, в России, да, в Российской Федерации, с которой у нас, ну, самые, наверное, такие дружественные отношения, и, в принципе, мы после признания России получили много возможностей, тем не менее, выпускники даже российских вузов, но с нашим российским паспортом, с нашим Мгм. российским гражданством, скажем, устроиться на работу в госструктурах, вот скажем, или там, ну, в правоохранительных органах, тем более, это невероятно сложно, это, наверное, даже невозможно, да, обладая, вот скажем, абхазским гражданством. Понимаю, что другая ситуация во Франции, где вы сейчас тоже проживаете, но вопросы гражданства как-то создавали вам дискомфорт, какие-то проблемы вот там? Ну, единственное, что сложно было получить изначально, это студенческую визу. Мы подавали в первый раз, нам отказали потом во второй раз, и в самый конец, там, за день до, там, или за 2 дня до начала учебы мне выдали визу, и мы сразу вылетели. Это единственная сложность была. А потом, когда у вас уже есть студенческая виза, в Мгм. течение года вас обязуют менять студенческую визу на вид на жительство. И префектура связывается с университетом, узнают информацию обо мне, какие-то проблемы создавал или нет, об успеваемости и так далее, спрашивают. И, в принципе, если хорошая успеваемость и никаких проблем вы не создавали в университете, то продлевать студенческую визу никаких проблем не составляет. Просто каждый раз они запрашивают огромную кипу документов, это все должно быть правильно подготовлено, ни одной ошибки во всех заявках и так Мгм. далее. Но, в принципе, ничего сложного в этом нет, это просто долго и нудно, так скажем. А проблем продлевать вид на жительство у меня никогда не было с этим проблем. А насчет гражданства, там вообще вот и на работе, и на учебе вообще даже вопрос не задают. Всем как бы, какое гражданство у меня, никому это не интересно. Просто, допустим, на работе, там, когда у меня истекает срок вида на жительство, мне там за несколько месяцев пишет отдел кадров, Эрик, вам можешь прислать, если у Мгм. тебя есть уже новый вид на жительство, можешь прислать обновленный, пожалуйста, чтобы мы в базу данных его ввели. И Мгм. все. Кроме этого, никаких вопросов о гражданстве у меня даже не возникало на работе. Хорошо. Чужаком вы себя там не чувствовали никогда. Это точно? Или Нет, потому что так сложилось, что вот именно в студенческих городках обычно живут люди, которые не из этого города. То есть те, которые были изначально из Марселя, они жили в городе, и как бы мы общались все время с теми, кто из разных городов. И, в принципе, там все осваивались, так скажем, первое время, и все вместе дружили, так что чужаком я себя никогда не чувствовал. когда вы знакомились, или, наверное, и преподаватели тоже интересовались, откуда вы, из какой страны, что вы говорили? Я говорил из Абхазии. Я всегда говорил то, что я из Абхазии, но и каждый раз у меня уже как стишок был на французском, что такое Абхазия и так далее. Почему никто у нас не знает, где Абхазия находится. Это у меня уже выученный стих на французском, каждый раз я объяснял. И вот за все мое время пребывания только один преподаватель знал, что такое Абхазия, и даже читал, узнавал как бы. А так, вот получается, уже за 9 лет ни одного человека я не знал, который хотя бы слышал об Абхазии, Мгм. к сожалению. Ну вот теперь Ну да. многие уже знают. А что он знал об Абхазии? Он знал об Абхазии, исходя из пропаганды грузинской там или западной, Ну или да, вот он что? знал западную версию происходящего, так скажем. Он спрашивал, а как ты из оккупированной территории можешь выезжать, ее же Российская Федерация оккупировала и так далее. А вы мечтаете вернуться в соседнюю страну. Ну, как бы я ему показал вторую версию событий, реальную версию событий. Он, конечно, был в шоке, когда узнал то, что реальная версия событий просто зеркальная с тем, что он видел и что слышал. Поскольку я много лет преподаю в университете, и знаю, как складываются всегда вот отношения между преподавателями и студентами.
Абхазские преподаватели, за редким исключением, они всегда чувствительны к проблемам даже отдельного студента, скажем так. Вот, и приоритетным является как бы человеческое участие. Вот, не только вот требования, жесткость, строгость, да, вот человеческое участие. Но не везде такое наблюдается. Я вот знаю от ребят, которые обучаются в разных вузах за пределами Абхазии, не хочу уточнять, они очень часто говорят о том, что сталкиваются с пренебрежительным отношением, с определенным даже хамством и так далее, и приходится это терпеть, но если ты этого не терпишь, то есть ты должен оставить вузы и уехать. Вот мне интересно, как у вас там вот складываются отношения. Я этот вопрос задаю еще потому, что вот у меня есть знакомая из Швеции. Она подруга моей дочери, обучалась, не буду говорить, в каком вузе, вот в Москве. Вот, и она мне рассказывала о том, что она чувствует, обучаясь вот в этом вузе, в котором она училась, что я не почувствовала вот вкуса вот учебы, да, что я хочу знать, я хочу побольше информации, побольше глубины, и получать еще от этого удовольствие и так далее. От семестра к семестру, от сессии к сессии мы жили как? В страхе. Сдадим мы экзамен или не сдадим? Вот так она говорила. И она считала, что это не совсем нормально, что вообще должно быть по-другому. Вот, может быть, по-другому вы там и встретили, скажем, да, другую обстановку, другую атмосферу. Как там складываются отношения с преподавателями? Там, во-первых, такого прям совсем разделения нету. Профессор и студенты, так скажем, с профессором можно и кофе попить в перерыве как бы между парами. Там они, можно сказать, как друзья. Вне зависимости от возраста профессора. У нас были профессора, которым было по 35 лет, а были такие, которым по 70, по 60 лет. То есть, можно сказать, дружеские отношения были с профессорами. Они были всегда открыты. Если какие-то проблемы, мы всегда там, у нас даже были личные номера профессоров, они нам всегда давали, если какие-то проблемы, можно было им позвонить, узнать, что-нибудь спросить. Шутили даже всегда на семинарах, на парах. Там, и мы могли пошутить над профессором, и он над нами. То есть там такие открытые отношения между преподавателями и учениками. И никогда пренебрежения из-за того, что я из какой-то другой страны и так далее. Никогда такого не было. Даже наоборот, несколько было преподавателей, которые знали английский вот в первые года, так скажем, когда мне еще было сложно на французском учиться. Они специально там отдельно мне писали, звонили, там, ты точно там правильно перевел ты задание или нет, может тебе помочь с переводом и так далее. То есть, наоборот, очень такое теплое отношение, я бы сказал, дружеское между преподавателями и учениками. После окончания вуза, кстати говоря, вот как называлось направление, по которому вы обучались, вот начиная с третьего курса, видимо, да? Это у нас называется специализация, а вот у вас там, ну, направление, Да, там наверное. первые два курса это просто общее техническое образование, это, можно сказать, физико-математический факультет, а с третьего курса по пятый это уже нужно было выбирать специализацию, там я мог поступить на строительные, IT-технологии и вот механику, энергетику. И меня приняли, как бы я выбирал между механикой, энергетикой либо строительством, и в итоге как-то в эту специализацию решил пойти. То есть механика и энергетика, да, так Да. называется это направление. Вот после окончания вы уехали в другой город, в Тулузу, Мгм. почему-то в другой город, да, и начали там работать. Планы с Абхазией вы на том этапе не строили? Ну, не, изначально, когда я учился, я строил планы сразу после учебы решиться. Я думал сразу после учебы вернуться в Абхазию. Но во Франции вместо дипломной работы, то есть последние полгода там не дипломная работа, а стажировка в какой-либо компании. Мгм. И я когда искал компанию, где пройти эту стажировку, у меня было несколько вариантов. Были варианты в том же Марселе остаться, в Тулузе и в Париже. И когда я изучал компании, чем они занимаются и так далее, мне больше тулузская компания понравилась.
потому что Тулуза это считается столицей авиапромышленности во Франции. Там находятся заводы Airbus, и там очень технологически развитые компании по сравнению со всей, ну, как бы, с другими городами страны. С остальной Как Франции, скажем бы так. столица инноваций, можно сказать, Мгм. Франции — это Тулуза. И поэтому именно эта компания мне очень понравилась. Я решил туда поехать на стажировку. Ну, называется конструкторское бюро, а вот ваша должность как называется? Чем вы там занимаетесь? Именно я или Да, сама именно вы, компания? да. Ну, сама компания вообще занимается оснасткой промышленных заводов, так скажем. Это сложно объяснить, потому что компания занимается именно тем, что нельзя купить в каталоге, и такой нет готовой продукции. То есть, если какие-то там легкие примеры приводить, вот компания Safran, недавно мы закончили проект. Safran — это компания, которая производит двигатели для аэробусов. Мгм. То есть они раньше собирали, грубо говоря, 10 двигателей в месяц. Мгм. Они сделали запрос, сказали, вот у нас столько-то заказов, мы хотим производить не 10, а 40 в месяц. Что нам делать? Они нам показали завод и так далее. Мы должны были сделать предложение, как мы это видим, как улучшить производство, какие линии построить и так далее, и так далее. Мгм. И вот закончили проект. Моя должность в чем заключается? В каждом проекте у нас в основном 5 человек. Это инженер-конструктор, это тот, который занимается непосредственно чертежами, 3D-моделями и так далее. Есть проектный менеджер, который все время на связи с клиентом, который принимает все запросы от клиента, всю информацию, и который распределяет всю эту информацию по команде. Основная моя работа — это supply chain manager называется, это менеджер по поставкам. То есть, Ага. когда уже инженер-конструктор закончил все чертежи, 3D-модели и так далее, Мгм. все это дается мне. Я должен просмотреть эти чертежи, понять, что это за устройство, как оно работает, и решить, какому подрядчику это отправить. Потому что в нашей компании мы ничего не производим, у нас нет производственных ресурсов. То есть все производство и из металла, и из пластика, и робототехника, все это делают подрядчики. То есть я должен взять устройство, так скажем, которое уже собрано в 3D-моделях, его разобрать и отдельно разные части направить каждому правильно выбранному подрядчику, М. составить с ним контракт, сделать для него техзадание, закупить, следить за ним, проверять то, что он все делает в сроки, и по окончанию приехать и сделать приемку оборудования. Мгм. Заработная плата, вот скажем, в этой компании, вот ваша, ну, приблизительно, можно ее назвать? По Ну, нашим понятиям, начальные вы молодой компании, специалист, да. начальные заработные платы во Франции очень зависят от региона. Допустим, в Тулузе намного дешевле жить, чем в Париже, и, соответственно, заработные платы будут ниже, чем в Париже. Но с моим образованием минимум это примерно 2000 евро в месяц Мгм. для начала. Ну и, соответственно, как только когда вы новый работник, вы получаете минимальное, а потом в зависимости от ваших показателей у вас зарплата повышается. Но почти половина этой суммы, наверное, уходит на съемную квартиру сейчас, да? Почти половина. Ну, меньше, Меньше, да. можно Ну, сказать, треть, наверное, треть, уходит, да. да, примерно Да. А вот то, что 600-700. остается, это достаточно для жизни, чтобы не экономить каждую там копеечку, да, и жить нормально. Я вообще не умею экономить, это точно не про меня, и хватает достаточно. Ну, у меня как бы сейчас не минимальная зарплата, я говорил про минимальную, у меня повыше. И из-за того, что у меня бывают частые командировки, бывает очень много премий, так скажем. В принципе, во Франции можно с удовольствием жить, если зарплата от 2000 евро, можно жить на съемной квартире, ни в чем себе не отказывать, не экономить, ходить в рестораны 4-5 раз в неделю, может больше, путешествовать. По Европе путешествовать стоит копейки между странами, так что это вообще не проблема. Как бы Ну, ни в чем себе не отказываем. да, замечательно. Вот я часто своим детям говорю, что я дежурю у банкоматов наших, да, вот, то есть я хочу задать вопрос, как давно вам родители уже ничего не присылают? Значит, вы не зависите от родителей в плане финансовом.
Ну, можно сказать, с начала стажировки. Потому что когда я уже начал стажироваться в компании, вот последние полгода учебы, уже начали платить как бы не полную, само собой, зарплату, потому что я был стажер, Мгм. но они платили мне сумму, которая почти покрывала, можно сказать, за исключением там 10-15% от этой суммы, всю мою жизнь. Вот мне вот это дополняли, а с первого дня, как я начал работать, то есть уже все сам. Вот такой вот вопрос, он может быть большой. Я понимаю, что такой вопрос можно даже в отдельной передаче обсуждать, но я хочу, чтобы вы поделились вот своим пониманием некоторых таких вещей. Вот, скажем, как вам кажется, вот отношение во Франции к образованию, какое оно, вот насколько важно получить там, скажем, высшее образование, насколько само государство участвует в том, чтобы общество было образованным и так далее. Потому что у нас, кстати говоря, есть определенное отношение к этим вопросам. Вот, может быть, у нас стереотипы, но мы считаем, что западное общество — это общество потребителей, и, в принципе, не особенно в этих государствах и обществах заинтересованы в том, чтобы, скажем, все общество было образованным, читающим и так далее. Вот насколько вот если не культ, то в любом случае прообразовательная эта страна, вот скажем. Как много внимания уделяется образованию? Ну, зацикленности, как у нас, именно получить высшее образование, такой нету. Как у нас, я не знаю, 95%, наверное, населения хотят или уже получили высшее образование. Там такого нет. Там люди, допустим, могут выучиться 2 года на электрика, Про- начать работать в какой-то компании, и через там 2-3 года, когда уже наберутся опыта, создают свою компанию и уже работают там на подрядах у крупных компаний и так далее. И то есть можно во Франции, не имея высшего образования, достаточно хорошо зарабатывать, и как Но бы это совсем не проблема. получив определенную профессию все же. Да, да, можно, причем любую. У меня есть знакомые, которые вот, мы, допустим, с которыми я работаю, Мгм. они выучились там 1,5-2 года на электрика, или просто на монтажника, или на сварщика. И вот так проработали 2-3 года. После этого набрались опыта, поняли, как работает все изнутри, создают свою компанию и дальше уже работают сами. И зарабатывают большие деньги. Мгм. Ну вот, все-таки у вас техническая специальность, и, скорее всего, определенный взгляд у вас есть, наверное, и на такой вопрос, как вот наука, да, вот, скажем, пусть технические науки во Франции, вот на каком они уровне, они конкурентоспособны, что вообще в целом вот так вот в науке наблюдается в этой стране? Не, ну они точно конкурентоспособны, ну, смотря тоже с какой страной сравнивать. Допустим, если сравнивать со странами Европы, не считая Англии, мне кажется, это страна, у которой наука на первом месте в Европе. Она точно выше, чем в Италии, в Испании и в других странах. Ну, Германия может конкурировать с Францией в этой сфере, но больше нет конкурентов в Европе. А если сравнивать с Россией и с Америкой, допустим, или с Китаем, ну, это уже чуть совсем другой уровень страны и населения, и более масштабные страны, как бы у них, наверное, чуть выше уровень. Мгм. Ну вот у нас иногда говорят, что вот если там на Западе и у тебя нет денег, а ты хочешь учиться, ты не сможешь выучиться и так далее. Вот скажите, какие есть возможности у молодых людей, которые на самом деле в социальном плане, может быть, не очень защищены, может, их родители зарабатывают мало, сами не могут заработать и так далее. Они, скажем, способны, хотят учиться и так далее. Есть какие-то лазейки, которые помогают им самореализоваться? Не, есть, конечно, в той же организации, про которую я говорил, Campus France, есть стипендии в зависимости от специальности, которую вы выбираете, вам могут дать стипендию. В основном, конечно, в нынешнее время выдают стипендии на нужные профессии, на технические. То есть получить стипендию, пойдя на юриспруденцию или в экономику, будет очень сложно. То есть нужно будет сильно выделяться из толпы, чтобы получить ее. Важные технические профессии, которые в постсоветском пространстве нужны всем, получить их очень легко. И даже в России есть программы, я изначально думал поступить на эту программу, но
в конце из-за условий решил не подавать. Есть в России программа, которая, если у вас хорошие показатели учебы, там первые семестры и так далее, они готовы там, вам платить до 150 до 200 тысяч рублей в месяц. То есть на жилье, на еду и так далее. Чего хватит с достатком жить во Франции, в Италии, в любой стране Европы. Но Ну, по окончанию учебы они вас обязуют вернуться в Россию и проработать 5 лет в компании, которую они вам предложат. Там 5 или 3 года, надо посмотреть условия, точно их не помню. Но даже в России есть такие стипендии. могу я сделать вывод, что технические специальности, профессии очень востребованы во Франции? Да, Или, да, да, или конечно. даже более востребованы, чем гуманитарные, или это не совсем так? Не, они более востребованы, чем Более гуманитарные. Да востребованы. и если посмотреть даже просто по числу, по количеству университетов с техническими уклонами, количество университетов с уклоном гуманитарным, я думаю, во Франции разница серьезная, там, может быть, 65 на 35 или 60 на 40. А если у нас посмотреть, мне кажется, процент совсем будет другой. Если мы перенесемся на нашу отечественную почву, скажем, да, абхазскую почву и так далее, у вас есть возможность, в принципе, сравнить. У нас ситуация с техническими специальностями, она просто отсутствует, скажем, да, она никакая. Вот как вы думаете, есть такая необходимость, что в открытии каких-то факультетов новых, да, вот в нашем же университете, вот именно с техническим уклоном, либо даже в создании политехнического университета, потому что вот в последнее время мы начинаем вот это проговаривать, но, к сожалению, у нас есть большие проблемы сначала в школе прежде всего, потому что с преподаванием и математики, физики и так далее не так все хорошо вот налажено, да, и может быть поэтому, а может быть еще потому, что у нас пока еще нет понимания того, что нам это нужно. А как вы думаете, насколько это нам нужно? Это очень нужно, потому что как бы именно если нет технических специальностей, то не будет ни электричества, ни неправильно построенных домов, ни правильно построенных улиц, ни, ну, как бы в основном комфортной жизни не может быть в городе, если нет основы, если нет ресурса, который выучился по техническим специальностям по разным, но если нет такой основы, то невозможно жить. Все, чем мы пользуемся, это все как бы техника, ее создали, к сожалению, не юристы, не экономисты, но это очень нужно. И просто, я не знаю, вот у меня в моем кругу друзей тоже я единственный, который пошел в сторону технического образования. Как-то у нас это не то, что не приветствуется, просто, наверное, мало говорят об этом, Спасибо большое. мало склоняют к этому, не знаю. Наверное, надо больше в школах объяснять, что такое технические специальности, что на этом можно хорошо зарабатывать, что будет понимание жизни другое И в совсем. конце концов наш суверенитет должны обслуживать не только юристы и экономисты, наверное, да, вот если говорить с точки зрения развития нашего государства, скорее всего, это Конечно. очень серьезная необходимость. Я так понимаю, просто я хотела, чтобы вы это сказали, и спасибо, что вы реагировали на мой вопрос таким образом. Советские поколения, не одно поколение, воспитывались, можно сказать, на французской, в принципе, классике. Тогда все зачитывались, значит, писателями, вот, скажем, французскими. Еще в советское время смотрели французские фильмы, там, с Аленом Делоном и так далее. И, Мгм. в принципе, Франция в наших головах, она очень такая стереотипная, и большой такой трансформации с тех времен советских, мне кажется, нет. И мы, конечно, понятно, нынешнюю Францию знаем очень плохо. Она, конечно, думает, что абсолютно другая. Вот скажите, что больше всего вам нравится во французах? Вот уже сколько лет вы там живете? Ну, мне нравится, я бы сказал, что простота именно мне больше нравится всего в людях. То есть нет лишнего пафоса, который есть у нас и в России. Люди, то есть, чем показать, они лучше что-нибудь сделают, там, чем купить какую-нибудь вещь, которая стоит, допустим, столько-то, они купят вещь подешевле, но на оставшиеся деньги поедут в поездку
там посетят какие-нибудь музеи, что-нибудь купят интересное для жизни, а не просто какую-нибудь вещь, которую они выкинут через какое-то количество времени. То есть именно простота очень так разделяется между, можно сказать, зажиточными людьми у нас или в России и во Франции. То есть там вы не поймете в основном по человеку, если он рядом с вами пройдет, хоть он будет миллионер или мультимиллионер, вы можете не понять, если он рядом с вами пройдет, он проедет на машине, которая стоит в рублях, допустим, 600-700 тысяч рублей, но зато вложится в свой дом. У нас как-то это чуть наоборот все. Да, возможно, что мы тоже к этому придем, пока просто у нас немножко другой период жизни. А вот то, что вами совершенно не воспринимается. Вот вы абхаз, вы иностранец все равно в этой стране. Есть Мгм. какие-то вещи. Я думаю, что это и нравится много, и не нравится тоже, это понятное дело. Но что особенно бросается в глаза, вот то, что вы не можете принять и не хотите это понимать даже. Есть что-нибудь такое? Ну, прям чего-то такого резкого нет. Единственное, это что невозможно поесть в любое время суток, так скажем. Во Франции вы сможете поесть с 12 до 2 и с 9 до 11. А в другие промежутки времени это максимум, что вы найдете, это фастфуд. У французов принятие пищи это, можно сказать, ритуал, и это должно происходить в определенное время, и рестораны, и кафе не работают в другое время. И именно изначально, когда я только переехал, вот, адаптироваться к этому сложно было. Очень часто вот говорят, что французы очень, ну не хочется говорить, что они скупые, но типа того. Что, Это, наверное, зависит от круга общения. Как бы в моем кругу общения такого вообще нет. Так что, как у нас бывают абхазские застолья, мы чуть ли не каждые выходные всегда находимся у разных друзей, нам накрывают столы и так далее, жарят все стейки, рыбу и так далее. То есть это обычные абхазские вечера, только во Франции. Все приезжают кому-то домой, кому-то во двор, и мы вот так просто сидим с утра до вечера у друг друга. И ну, так такого, что скупости я не замечал. ну, возможно, что в студенческой среде немножко все по-другому, конечно, но в любом случае какие-то стереотипы вы разбиваете вот, вот таким отношением к этим вещам. Вот, ну, мы тоже подвергаемся определенной пропаганде, понятно, информация идет отовсюду и так далее, и нам, я не знаю, может быть, это не кажется, а мы правильно думаем, не могу сказать, но вот Франция, она очень меняется из-за миграционных процессов, что мигранты, скажем, сильно меняют Францию, меняют этнодемографическую картину, меняют, может быть, даже ценности и менталитет французского общества, что европейская раса, в том числе и во Франции, как и в других странах, значит, Европы, она ассимилируется и так далее. Вот интересно, об этом вот говорят вот там, где вы вот вращаетесь, общаетесь и так далее, вот эти проблемы, как-то они там звучат, вот такое же отношение существует французов вот к этой проблеме, или там достаточно все толерантно и все спокойно? Да. Как бы вот именно к иммиграционной политике у них очень толерантное отношение. Вот все те, кого я знаю, они в одно слово говорят, то, что если кто-то приезжает во Францию, это не от хорошей жизни, а из-за того, что там, где они были, они, грубо говоря, не могут выжить. Они единственное, что хотят это дать образование своим детям. И Франция дает эту им возможность, им там, выдают жилье и так далее, и так далее. Поэтому, как только это не переходит никаких границ, то есть в основной своей массе все иммигранты, они работают, они платят налоги, они просто пытаются, чтобы дети получили образование. Есть, конечно, исключения из правил, но в основной массе, как вся статистика показывает, в основной массе они приносят только пользу стране, и в основном все мои знакомые только положительно к этому относятся, то, что их страна могла как бы И, ну вот СМИ, осуществить какую-то помощь каким-то
нациям, у которых были проблемы. Мгм. СМИ очень часто передают вот информацию там о демонстрациях, где-то стреляют, где-то сжигают, что только не происходит и так далее. И в голове уже складывается такое впечатление, что постоянно везде и всюду турбулентно, да, вот. Понятно, ну, в Нет, ну, принципе, мы митинги это догадываемся. вообще в крови Да. французов. Там митинги каждые 2-3 недели. То есть, но в основном французы, они не политизированы, то есть в мировой политике, но они очень политизированы на местном уровне. То есть, если какой-то выходит указ, то у мэра, у губернатора там Мгм. региона, либо у президента, если кому-то это не нравится, то сразу митинги. И митинги, Реагируют. там, можно проверить мой телефон, сколько мне смс приходит в неделю, что там-то, там-то будет митинг. То есть митинги там каждую неделю, и все к ним привыкли уже, то есть это как норма. Как у нас прогуляться по набережной, то есть там это выйти на митинг. И те, кто недовольны, они каким-то указом, но в основном это то, что и касается непосредственно их. То есть это что-то на местном уровне. Ну, регулярно, конечно, приезжаете в Абхазию. Ну, сейчас я понимаю, что там в условиях пандемии, скорее всего, это было Мгм. невозможно, но а так, наверное, часто приезжаете в Абхазию, насколько это возможно, часто там для студента и для работающего человека, не так часто, но все же регулярно, да? Вот что меняется? Вот мы привыкли тут жить практически не выезжая, и как-то особенно не замечаем, когда и хорошая картинка чуть получше появляется, или когда картинка становится похуже и так далее, да, не особенно, может быть, мы это осознаем, но вот ваш взгляд может быть другой. Вот вы отсутствовали, скажем, год-два и приехали в Абхазию. Что меняется? И где в городе нашем, в столице, в вашем родном городе, где вы родились, учились, где особенно уютно вот в этот период времени? Последний раз это был в сентябре, до этого очень часто приезжал, но все равно каждый мой приезд что-то всегда меняется. И в основном в Абхазии у нас это сухое меняется либо черное, либо белое, я так сказал бы. То есть середины я пока не замечаю. То есть некоторые, в основном, конечно, меня интересует архитектура, и мне нравится, когда там появляются красивые здания в городе и так далее. Но иногда у нас появляются там, можно сказать, не очень красивые здания, которые не соответствуют нашему городу, и вот это огорчает то, что разрешают устанавливать такие постройки и так далее. Вот это прямо огорчает, и мне кажется, город умирает. Вот как если таких построек будет все больше и больше, то в скором времени будет все очень плохо. То есть какой-то облик основной должен быть стандартизированный у города, и нельзя уходить от него. Ну, вы любите Старый Ну, Сухум. есть очень много таких позитивных, как бы, улучшений. Из того, что новое, вот скажем, вы, наверное, любите Старый Сухум все любят, но вот из того, что новые какие-то уголки брендовых новых мест вот в Сухуме, что бы вы выделили, где вы хотели бы посидеть, отдохнуть, пообщаться и так далее? Где вы бываете? Ну вот мне очень понравилась гостиница «Леон», допустим, потому что вот это именно гостиница «Леон» как бы просто возродила эту часть набережной, которую я помню по детству. Мы всегда ездили на велосипедах там кататься, и это, можно сказать, была мертвая часть города, там ничего не было никогда. И вот сейчас, если посмотреть, там уже надо посчитать, ну там может 5-6 заведений, там всегда очень людно, все очень красиво и так далее. Вот именно вот такие здания, которые возрождают, можно сказать, целые районы, целые улицы, вот это очень приятно видеть, конечно, когда такие появляются. Вы, конечно, студенческую жизнь провели совершенно в другой стране, поэтому однокурсников в Абхазии, конечно, нет. Но ваши одноклассники или же там, ну, еще есть родственники, соседи и так далее, вы приезжаете, общаетесь с молодежью. Вот что все же вам очень, скажем так, нравится или симпатично, вот, да, и даже в какой-то степени можете гордиться тем, что у нас такая молодежь. Вот какое свойство их, какая черта, вот что вам нравится в нашей молодежи?
Ну, во-первых, это, как бы это не звучало, как бы, может, стереотипно, но наше опасское воспитание, оно все равно, как бы, ну, отличается от и российского, и европейского, как бы. Мы чуть-чуть отличаемся от всех остальных, можно сказать, и это нужно, как бы, сохранять. И это очень приятно всегда видеть, то есть, как мы здороваемся со всеми, как мы приветствуем, как мы принимаем гостей и так далее. Вот это очень приятно видеть, то, что это сохраняется в нашем молодом поколении. А так, А, ну, в принципе, это все люди, которых я знаю там с первого класса, так что, как по мне, никто не изменился, все такие же остались мои одноклассники, друзья, какими и были. Общаюсь с друзьями, с ребятами, вот с нашей молодежью, да, ваши сверстники, они и есть вот с чем вы не согласны, вот, да, вот с их, ну, может, вот эта часть Ну, менталитета нашей ментальности, вот, или их вот какая-то такая позиция, в котором они убеждены, но в то же время вы считаете, что это абсолютно не так. Вот. Что ну, надо менять очень им? много кто говорит, Мгм. да, там, не из самого близкого моего круга, но так общаясь, М. разговаривая с разными людьми в городе, очень часто слышу, что нечем заняться в Абхазии, нет работы и так далее. Ну, это само собой неправда, потому что если захотеть, всегда можно найти работу и чем-то заняться. То есть вот это можно сказать то, что я слышу и чему я не верю. То есть у меня все друзья, все в семье работают, и когда люди говорят то, что нет работы в Абхазии, мне просто не верится в это. Да, ну, У нас может, просто люди хотят сразу после учебы стать зав чего-то, чего-то, но как бы мгм. так, так не бывает, и поэтому вот и остаются без дела. Я давно об этом думаю. Если была бы возможность ездить, я так думаю, ездить, узнавать другие страны, другие народы, как люди живут, вот, да, вот какие ценности там и прочее. Мне кажется, что мы быстрее, кстати говоря, начали бы меняться. Нет, не терять вот наши традиции, наши ценности. Это тоже все находится в опасности, конечно, и мы определенные страхи, там, фобии испытываем. Мы боимся потерять все самое ценное, что у нас есть, но в то же время мы понимаем, что мы должны быть еще современной нацией. Без общения, находясь в изоляции, мне кажется, что вот очень трудно. Может быть, то, чем молодой человек мог бы заниматься, и занимался бы он этим достаточно круто, находится рядом, но он на это не обращает внимания, он не видит, что именно отсюда он мог бы начать движение, да, вот, и что-то такое сделать и добиться какого-то успеха. Мне кажется, что вот слишком вот узкое наше общество, и вот это не позволяет увидеть то, что можно увидеть, немножко выйдя за рамки нашего общества и потом М. вернувшись в это общество, скорее всего, может, я ошибаюсь. Путешествовать это не только для получения как бы удовольствия визуального и так далее, но и в путешествиях вы замечаете всегда, там, как в других странах живут, и причем все страны всегда все по-разному, хоть они и рядом, допустим, Франция, Италия, там очень разные страны. Там очень много, допустим, чего у нас мало, ну так, мне кажется, мало визуально, что у нас. Это так семейных, там, допустим, каких-то фабрик, там все производят какие-то там соки, я не знаю, все занимаются сельским хозяйством. То есть у нас как бы мало этого, насколько я понимаю. Какие-то семейные фермерские магазины, сыры и так далее, и так далее. И там, в принципе, какому-нибудь фермеру, ну это уже, наверное, государство должно помогать. Там любому фермеру выйти, допустим, в крупный супермаркет очень легко. То есть он просто на какую-то экспертизу отправляет, там что-либо он не делает, там сыр, молоко и так далее. Если это проходит экспертизу, то он имеет право продавать это в супермаркете. И как бы все договариваются с обычными супермаркетами, то есть обычный простой фермер, у которого не какие-то там огромные земельные участки и так далее, который производит минимально там какие-нибудь Мгм. овощи, фрукты и так далее, он уже попадает сразу на крупный рынок сбыта и зарабатывает на этом большие деньги. Так что
Ну, наверное, там вот на Западе, во Франции вот такая тенденция. Люди, получив образование, не обязательно, они все бегут, вот ломятся в госструктуры и хотят находиться на государственной службе, делать там карьеру и так далее. Скорее всего, люди, наверное, занимаются А там бизнесом. вообще такой даже близко нет тенденции идти в госструктуры. Во-первых, там в госструктурах платят намного меньше, чем в частных структурах. И то есть там, наоборот, тенденция идти в частные компании и, как можно сказать, там к 40 к 50 лет уже пойти в госструктуры, чтобы перед пенсией, можно сказать, в кавычках, отдохнуть. Но такого, как у нас стремление именно идти в госструктуры и никуда больше, такого вообще нет. Никому Ну, даже в голову не приходит, то есть после, допустим, получения какого-то образования ты должен работать только в МИДе, только в кабинете министров, только в Министерстве экономики и так далее и тому подобное. Такого даже нет в головах людей. Ну, молодежь у нас разная. Ну, если разная, значит и хорошая, и бывает всякое. Что бы вы пожелали? Вот интересно, что бы вы пожелали нашей молодежи? Вот главное. Ну, чтобы все нашли свою профессию, чтобы выбрали то, чем они любят заниматься, чтобы они не работали просто, чтобы работать, а чтобы именно работа, эта профессия нравилась. И если эта профессия будет нравиться человеку, то он и вкладываться будет намного больше и сам извлечет из себя что-то полезное. И как бы и каждый посильно, чтобы внес вклад в развитие нашего города, чтобы А свое будущее он был все лучше и лучше. свое будущее вы связываете с Абхазией или пока еще не знаете? Честно только. Ну, честно говоря, там, в ближайшие пару лет, наверное, нет. Я хочу набраться опыта, потому что учеба это хорошо, но настоящий опыт это который у вас остается после работы. То есть за 2 года, за 3 года, которые я работал, я узнал в 10 раз больше, чем за 5 лет учебы. И мне кажется, нужно получить достаточно хороший опыт, большой, работая, может, даже Согласна. не в одной, а в разных компаниях, в разных городах, в разных регионах, чтобы понять, как это все работает в разных структурах. И уже после этого опытным человеком вернуться в Академию. Но вы выучили французский язык, выучили английский язык, у вас русский замечательный. Несмотря на то, что вы там в основном, наверное, сейчас общаетесь на французском языке, тем не менее русский у вас на очень хорошем уровне, я так думаю, держится. Вот. Но есть, наверное, один, я не хочу это называть минусом, но это минус, по большому счету. Это проблема всего нашего общества, может быть, не всего, но значительной части нашего общества. Это, конечно, знание языка вот, родного. Вот. Если бы вы хорошо владели бы абхазским языком, мы с вами сегодня не общались бы вот здесь вот не на родном языке. Хотелось бы, чтобы это было на родном языке. Я не хочу, чтобы это была ложка дегтя абсолютно, но тем не менее, для меня, кстати, и для многих людей в Абхазии это Это, очень важно. это и есть ложка дегтя, это как бы я понимаю, Да. и очень плохо, что я Да, как бы понимаю все, что мне говорят, но из-за того, что я не практикую этот язык, я вот именно сам сказать уже, ну, мне сложно сказать какие-то сложные мысли. да, В вот легкой разговорной форме я что-то скажу, но именно разговаривать, я не могу сказать, что я могу разговаривать опасно. конечно, это для нас очень большая и серьезная проблема, но я знаю, что очень многие наши ну, абхазы, студенты после школы, оказавшись, скажем, за пределами Абхазии, особенно в российских вузах и так далее, вот вдалеке, вот, скажем, от родины, а у них вот это обостряется, вот желание говорить на родном Ну, языке, и они начинают понимать, что они его знают плохо, и они пытаются между собой, если там несколько человек вот учатся в одном вузе, общаться на родном языке и так далее. Вот такой этап наступает именно после школы. Ну, видимо, это связано еще с взрослением, с возрастом, и с тем, что, конечно, и по дому скучают и так далее. Но мне кажется, что никогда не поздно вернуться и доучить свой родной язык.
Мне кажется, что многие абхазы, если они талантливы во всем, я считаю, что таланта хватает для того, чтобы в этом смысле добить свой родной язык и знать его хорошо. Я вам желаю этого, чтобы Спасибо. он стал для вас Будем родным стараться. не формально, чтобы фактически он стал для вас родным языком. Мы общаемся с большим кругом людей, в том числе и молодых, записываем интервью, комментарии и так далее. И мы видим, что особенно молодые люди, многие пытаются быть очень крутыми, показать, что они такие конкурентоспособные, они такие привлекательные, стараются. Вот это есть у молодого поколения. Для кого-то это плюс, для меня, может быть, не очень. Когда стараются это демонстрировать, мне, например, не особенно это нравится. Я к чему это говорю? В этом плане вот меня впечатлило то, что вы очень скромны. Вы очень скромны, и вот никаких вот таких кривляний, которые мы часто слышим, да, видим, замечаем, вот в движениях, в мимике, во всем то, что вот свойственно вот сейчас вот поколению. Я понимаю, что с взрослением это тоже пройдет, и наступит другой период в жизни этих молодых людей, но у вас этого нет. И я не знаю, это так вас воспитало абхазское общество, или еще наслоилось нечто французское, и та черта французов, которая вам нравится, это простота, как вы сказали, все вместе вот заставляет, значит, подчеркнуть нас или дает нам возможность подчеркнуть вашу непохожесть на других. Ведь сейчас самое модное, да, среди молодежи быть не похожим на других. Вы к этому не стремитесь, но именно потому, что вы не стремитесь, вы и не похожи на многих других. И мы будем гордиться вами. Желаю вам больших успехов. И желаю Спасибо. больших успехов тем абитуриентам, которые сейчас стоят перед выбором профессии. Буквально вот в ближайшее время наши абитуриенты сдают в Абхазский государственный университет. Хочется, чтобы они были успешными, чтобы они смогли реализовать себя. И хочется, чтобы они смотрели на вас и получили, может быть, массу позитивных таких эмоций, чтобы они вдохновились и работали, и поняли, что если вы со мной согласны, ничего невозможного нет, особенно для молодых людей. Спасибо большое, что оказали такую честь и пригласили в передачу. Неожиданно было, когда вы мне позвонили, как бы, но спасибо большое, что я Замечательно. заслужил такое. Да, мне тоже было очень приятно, что вы еще краснеете. Это тоже говорит о том, что вы остаетесь абхазом, где бы вы ни были. Всего хорошего. Мы вас ждем всегда. Приезжайте и возвращайтесь. До свидания. Вернемся. До свидания. До свидания.